Шановні друзі, ми продовжуємо програму Новий день і ось зараз така інформація, що саме 28 січня 2015 року у Миколаєві введено в дію наказ номер 1 начальника цивільного захисту нашого міста про введення на території міста режиму підвищеної готовності. Що це означає для нас і з вами? Про це ми поговоримо із гостем студії. І зараз у нас в гостях підполковник внутрішньої служби у Головного управління МНС України у Миколаївській області В'ячеслав Курепін рятівник із 30-річним стажем. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, підразу до справи про наказ. Що означає цей наказ? І що він має на увазі? Які дії для населення він передбачає? 28 января 2015 року на території міста Ніколаєва відон стан підвищеної готовності. Жители города Николаева должны понимать, что такие приказы не выпускаются просто так. Это та обстановка, которая случилась в Украине, в отдельных местах Украины, возле города Николаева, Николаевской области. Что это обозначает? Это обозначает достаточное количество надзвичайных происшествий, которые могут перейти в надзвичайные ситуации. Это то количество, увеличившееся количество туристических актов, которые могут привести к дестабилизации обстановки. Поэтому вот этот стан предвещенной готовности говорит о том, что имеет цели и задачи. Цель – минимизировать все те последствия, которые могут возникнуть при этих ситуациях, и не допустить развития, которые могут переносить по разному характеру в надзвучайной ситуации. И прежде всего те задачи, которые поставлены – это сохранение территории жителей города Николаева, Николаева их здоровья и жизни. Вот и это, это цели и задачи. Хорошие uh, цели… І задачі чого чекати, яких дій чекаємо від влади в рамках цього виконання ось цього наказу перші, хто вступили в роботу з цим приказом, буквально 28 января 2015 року, це наші служби місцевої влади. і я можу даже відмітити то що це була. Сразу, мгновенно приведены ряд действий. Это, прежде всего, повышение, повышение, повышение контроля над пожароопасными объектами и, и контроля над техногенными ситуациями. Это разработка планов предупредительных документов, которые говорят о, о готовности города и районов по эвакуации населения. Это и те пункты, которые должны принять население, и те задачи, которые ставятся под эвакуапунктами, приводят в готовность, разрабатываются соответствующие документы. Это, прежде всего, налаживание и улучшение оперативно-дежурных служб города Николаева. Это 101, 102, 103, 104, которые должны мгновенно реагировать на те ситуации, которые возникают, которые приходят информация к ним. Это приведение в готовность тех служб, которые будут задействованы при эвакуации. Это санитарная и медицинская служба, проверка готовности тех автомобилей, которые придут на помощь нам, и, если не дай бог, возникнут более серьезная ситуация. Это приведение транспорта и расчет транспортных средств на эвакуацию населения. Это усиление, прежде всего, службы общественного порядка. Поэтому гражданам города Николаева я бы советовал уже в это время, когда вы ходите на улицу, иметь при себе документы, э, строго действовать тем указаниям, которых надо, и если подходят те соответствующие лица предоставляющих органов, имеющих право, значит, не э, задавать глупых вопросов, а представить... А так, что такое? А что такое, да, почему этим самым и так далее. Потому что нужно понимать ту ситуацию, которая возникла. Она не опасная, она ничего не значащая, Но э, привести население Данное, в стан наверное. повышенной готовности должны все службы. Поэтому здесь местные органы сделали, провели огромнейшую работу, огромнейшую работу. Э, есть ряд других э, этих самых э, мероприятий, которые еще проводятся и в настоящее время. А скажите, пожалуйста, какие действия предпочитаются для населения, с все наказано? Э, первое, ну взрослые. Где бы они ни работали, на своих предприятиях, руководителей предприятий, значит в, в этих самых дошкольных и школьных учреждениях должна, конечно, проводиться работа по объяснению той ситуацию. Родители, надо предупреждать своих детей о том, чтобы первое, они, они не задерживались на улицах. Они не посещали людные места, где могут возникнуть неадекватные ситуации. Имели при себе документы. Обязательно, это я уже сказал. И еще один момент, что мы должны быть готовы к любой ситуации. Я бы рекомендовал всем же быть жителям города Николаева правильно действовать по тем сигналам, которые могут возникнуть. Для этого нужно первое, собрать вещи в одном месте. Обычно это старый чемоданчик или какой-то сумочка. Упаковать те необходимые вещи, которые можно было бы схватить. и уже действовать по тем сигналам, которые будут в последующих, могут быть в последующих ситуациях. Скажіть, будь ласка, які е сигнали повинні розрізняти городяни наші глядачі? Ну, перший сигнал, который может поступить в случае ухудшения ситуации это увага всем". При этой ситуации население города Николаева должно понимать одно, что что-то случилось. Поэтому... Каким поэтому... чином этот сигнал можно может население? Первое, по громкоговорящим устройствам. Это может быть те радиоточки, которые размещены у нас на улице города Николаева, площадях. Это по радио, телевидению, средствам массовой информации, через интернет. И, ну и все системы, коммуникационные системы должны быть задействованы. После этого необходимо включить их погромче, послушать четкую информацию и тем действием уже рекомендательным действиям следовать. Какая информация может поступить о а той надзвичайной ситуации, которая случилась в том или ином месте, о а пути их расширения и пути следования негативных факторов, которые могут воздействовать на ваше здоровье. И те план действий, которые предполагаются. Если это требует эвакуации данная ситуация, тогда будет четко отмечено, в каких районах, где находятся вокапунты. И поэтому жители Николаева, тех районов, где объявлено это, или в целом по Николаеву, должны четко последовать и прийти к тем вокапунтам, или действовать по тем действиям, которые будут сказаны по средствам массовой информации. Это сигнал увага всем. Увага всем. Но есть еще да. ряд других сигналов. Есть, к сожалению, мы должны говорить о том сигнале, который был давно забыт, и в школах просто изучался он, и я помню даже свое время, когда мы просто сигналось это э, сигнал воздушной тревоги. Э, мы понимаем, что происходит на Украине, мы понимаем, что в любой момент над нашим городом может разлиться беда, никто этого не хочет, но может быть, но жители города Николаева должны понимать, если идет сигнал воздушная тревога, мы должны действовать строго по правилам. Но дело в том, что сигнал воздушная тревога может достать вас в любой ситуации, идущим по улице. Вы не среагировали на то, вы не были предупреждены, и он застал вас на улице. Что нужно делать? Ни в коем случае, если вы чувствуете, что на вас идет атака, ну я имею в виду, на тот район, где вы находитесь, не, конечно, попытаться скрыться. В тех местах, в которых положено, они них поговорим немножко позже. Но если вы вдруг не успели, вы должны лечь, как бы втиснуться в эту землю, найти какое-то укрытие. Это или ближайший паркан, или это бордюр более высокий. И нужно помнить о том, что мина, снаряд, которые попали в ваш район пребывания, они разрываются в верхнем слое земли. Взрываясь, взрываясь, они летят на расстоянии, разлетаются в разные стороны, на расстоянии 30-50 сантиметров от, от уровня земли. Поэтому в это время бегущий человек, подвергается, конечно, серьезной опасности. А человек, который принял меры, вжался в землю, закрыл голову руками плотно и остался в этом положении, может остаться живым. Другое а время, это очень важная информация, потому что многие не знают, как мы видим по кадрам, которые иной раз передают зоны антитеррористических акций, когда идет съемки с мобильных телефонов, и мы люди, и разрываются взрывы, а люди бегут, пытаются скрыться, и потом получается те вот трагедии с летальным исходом, нельзя допускать этого. Паркан, домивка, mm -hmm. якась оселя, чья автомобиль может защитить в таком <как> может, может защитить, и если вот такой второй момент, когда вас застал этот сигнал дома, вы должны немедленно спуститься в подвал своего дома или на первый этаж. Бывает так, что подвалы закрыты, тогда нужно оставаться на первом этаже. Есть такое правило, чем ниже вы спустились с этажного дома, тем больше шансов у вас выжить в этой, в этой ситуации. Автомобиль не является средством защиты. Люди, которые едут на, авто, едут на автомобиле и попадают под расстрелы или там другие ситуации, связанные с этими событиями, считают, что если они быстрее уедут с этой территории, вот, маневрируя автомобилем, они защищены. Это ошибочное мнение. Надо немедленно остановиться, отбежать автомобиля, найти какое-то укрытие, ямку, канаву этих далее, плотно прижаться к земле и переждать это. Вот это самое главное. Ошибочное мнение бывает э, граждан Украины, э, жителей города Николаева о том, что могут защитить простые дома. Есть, есть укрытия, которые действительно служат для этого, но, скажем так, наши панельные современные дома – это слабое место для укрытия. И поэтому те укрытия, которые строятся жителями, бывают в сельской местности, рядышком со своими домами, они ну, не являются такими уж сильными укрытиями. Надо понимать одно, что укрытие должно находиться 30-50 метров от высокоэтажных домов. Но таких, к сожалению, у нас дуже мало, тому що ми не думали о том, що у нас буде такое. Отже, тут mm -hmm. слід поради, дати пораду нашим глядачам пошукати і відзначити для себе, де є бомбосховище саме у вашому районі. Краще э, знати цю інформацію, ніж не знати її, да, і, і не користуватися І підвали приспособлені для цього. є ще mm -hmm. такой термін. підвали приспособлені під укриття. Тоже количество в городе Николаеве. Знову в Одесі вибух. Ми не можемо залишати без і таку ситуацію. Що робити, якщо помічений вибухонебезпечний чи якийсь незнайомий предмет? Участились случаи взивкували в різних городах України, в тому числі не в час. категорически трогать, запрещается трогать, рассматривать, передвигать. Необходимо сразу же какими-то предметами, которые находятся рядышком, обозначить это место для окружающих, не допускать никому, немедленно сообщить по телефону 101, это служба по рятунку, и 102. Это две службы, которые занимаются, это две службы, которые занимаются разминированием, определением характера этих двух условий. Вот этих что самых... повинно На что звернуть увагу? Вы знаете, с учетом террористических актов, если даже те предметы, взрывоопасные, сделанные под авторучки. Под, к сожалению, предметы детской необходимости, это те игрушки, которые есть. Это могут быть любые радиоприемники, это могут быть устройства, там будильники старые и тому подобное. Поэтому предмет лежащий не на своем месте. Это как раз и должно быть насторожить, почему он здесь лежит. Uh -huh. Зачем? А скажите, пожалуйста, э, чем можно поручиться с таким предметом говорить и по мобильному телефону? Лучше это идти в сторону. Почему? Потому что не может по какое-то среагирование. Есть специальное устройство, вы знаете, сейчас техника очень сильно развита, которая будет действовать на звонок, на какой-то сигнал, идущий от разных источников информации. Поэтому лучше это идти и говорить их самых. Но первое, если вы находится мы обнаружили, не жена, это обозначить место, чтобы люди, проходящие мимо, не дай бог, не зацепили его или не взяли в руки. Uh -huh. Тем более, обращать внимание, надо проводить работу с детьми. Потому что дети это те, те, тот контингент, который очень беспокоит эти вещи. Они хотят его взять, посмотреть, рассмотреть, расковырять. Вот это самое опасное в этой ситуации. Мы говорим про, сегодня про введении в действие на территории города режима подвышенной готовности. Да. Так. И mm -hmm. еще одна э, возможная ситуация это эвакуация. Населения в действие населения при эвакуации прежде всего не паниковать. Внимательно послушать ту информацию, которая идет посредством массовой информации. Опять-таки еще раз говорю, что э, будет информация направлена в том виде, что случилось, а какие действия, и обозначены четко пункты сбора или пункты эвакуации людей. Собрать необходимые вещи. Я говорил уже о том тревожном, так как бы тревожном чемоданчике, куда бы должны положить быть определенный запас денег, прежде всего. Это э, самых питание, вода, примерно на три э, этих самых на трое суток. Это личные вещи, э, белье, которое вы будете менять. Это там письменные принадлежности, это лекарства, если вы, конечно, тех самых и те необходимые вести, которые, вещи, которые вы должны взять. Только вы должны помнить, что вы эти вещи несете сами. Помощи, честно говоря, конечно будет, но она может и не прибыть. Но если вы эвакуируете с помощью транспорта, то вы должны понимать о том, что больше 50 килограмм вам не разрешат взять. Поэтому вещи нужно собирать из расчета вот этих всегда 50 килограмм, если вас вывозят транспортом, а если вы несете своими руками, то то, что вы можете унести. Угу. Вячеслав Миколаевич, вы один из угу. керівників одного из загонов самообороны да. Так, скажите, что вы уже за цей короткий термин уже вам особисто довелось работать? Прежде всего, это та информация, нужная информация, которую мы подаем студентам нашего университета. Это и на тех плановых занятиях, которые есть, и на дополнительных занятиях. Вся информация, которая идет, позволяет их думать. Мы не скрываем о том, что может быть ухудшаться ситуация. Это самое главное. То действие, которое есть. Мы взяли под контроль все наши здания и сооружения. У нас организовано дежурство Дежурство, дежурство студентов и преподавателей, которое идет там с 8 до 17. Это усилена этих самых безопасность в ночное время. Это сейчас разрабатывает система видеонаблюдения за теми объектами, которые принадлежат нашему университету. Это повышенная готовность всех членов самообороны. Это система связи и оповещения их в первую очередь. Ну и разъяснительная работа. На сей день это разъяснительная работа. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Дуже корисна інформація. Я сподіваюся, що наши глядачі були дуже уважними і все запам'ятали.